До 25-й виводу вывода войск из Афганистана в мистецтва обласної областной науковой библиотеки открылась выставка робіт. работ. Нам интересно не только выставки милитаристские, где есть вооружение, где есть картинки с истории афганской войны, а именно те э, произведения, которые нас в Афганистане возвращали к жизни. Частину экспозиции складывают работы ведомого художника-карикатуриста Житомиряна Василия Вознюка. А остальная часть экспозиции – это работы нашего боевого брата Василия Васильевича Вознюка, художника, всемирно известного. Да, у него очень много заслуг, но ну, самое главное то, что он пограничник и участник боевых действий в Афганистане. Олег Ильич, за сегодня можно побачить малюнки из наипопулярнейшей из серии художественных жарти Вознюка под названием «Фабрика грез 3В». 3 числа, 3 февраля этого года э, приедут работы Вознюка, которые с сентября месяца находятся в УСВА, Украинском союзе ветеранов Афганистана, воинов интернационалистов. Ну, как бы у них э, получилось приоритетное право. И они исключительно отражают вот эту тематику тематику войны, э, то есть переживания художника, его чувства, его в общем, видение э, того, что прошло по его судьбе. Художний вернисаж призюватиме до середины лютого.